Почнемо ми з такої важливої теми, як активізація громадського суспільства. Сьогодні ми можемо це спостерігати. Багато акцій виникають нові організації. І сьогодні ми поговоримо про те, хто ці люди, які відчувають відповідальність за Україну. Але для початку маленький сюжет. ж сидіти постійно, можеш так постійно сидіти. Ми чекаємо, ми дивимося, що робиться в Маріуполі. Не хочеться чекати того моменту, коли поряд почну, тут, тут, нас почнуть снаряди падати, а, а, а тоді тільки народ прочухається і кинеться копати. Краще підготуватись трохи зарані. Ну, і крім того, певна така ідеологічна складова в тому плані, що ті ж самі хлопці вони вони ж можуть, вони постійно тут стоять, їм життя не ну, дуже медом. А в нас все класно в Одесі, у нас фірвірки свадьби. У нас класно. Хлопці дивляться на це, у них, можливо, виникають ідеї, а може не варто захищати це все. Хлоп, ми маємо допомогти хоча б навіть і цим хлопцям. Не всім, не всій країні, не всьому всесвіту, а просто цим хлопцям, що тут стоять. Ну, скажімо так, це має бути окоп повного профілю. Ну, подивіться, я метр вісімдесят. Поки що малувати. Хочеш жити, окопуйся. Воно захищає, реально захищає. Ви ж розумієте, нинішня війна це не війна мечів там, або навіть і просто автоматів. Це Війна далекобійної артилерії, градів, тих же самих мінометів. І від цього якраз е, значною мірою траншею може захистити. В даному випадку оборонительне сооружение вокруг, вокруг блокпоста. Даби не могли обойти спалей, я так понимаю, треба копати його. Окопом. Ну вот мы, собственно, этим и занимаемся. Я вот в этом вижу, что люди приезжают и показывают свою гражданскую позицию. И тут также есть образовательный момент, момент как бы тимбилдинга. И также для меня тут есть еще такой гендерный момент, потому что в объявлении указывалось, что вот мужчины, приезжайте с лопатами, пожалуйста, а женщины, пожалуйста, на полевую кухню. Женки делают канапки, а мужчины там делают революцию. Я с этим не погоджуюсь. И ну, я показываю, что женщины точно так могут копать окопы, Чем могу вот помочь вот в данный момент? Вот этими помогаю. Рыть. Вот могу рыть сегодня, вот сегодня рою. Вот так вот. Будет мир. Не, мир будет, конечно. Но чтобы люди поняли, где добро, а где зло. Вот тогда будет мир. Когда поймут, где добро, а где зло, будет мир. А пока люди не понимают, где зло, а где добро, где правда, где ложь, тогда, конечно, и будет, будет война. У нас в гостях Олексій Панін, засновник громадської організації, громадський маніфест та Глеб Жаворонков, громадський активіст, представник і самооборони Одеси і е, відеооператор. І, взагалі, е, ця людина присутня була не просто на цій акції, коли рили окопи. Вона ще й це й знімала. І сьогодні ми поговоримо про те, е, що це була за акція. Олексій, розкажіть, це була ваша ініціатива. Это была наша инициатива совместно с Южным командованием, совместно с Центром Патриотических Сил Одессы, который расположен на канатной 35. Мы порядка двух с половиной недель уже вели активные переговоры с Южным командованием по поводу помощи армии, по поводу помощи нашим морпехам, которые держат службу на блокпостах вокруг Одессы. И это действительно была первая акция, посвященная укреплению блокпоста, расположенного на Кишиневской трассе была поставлена задача, военные обратились с просьбой помочь в сооружении укрепительных всевозможных окопов, блиндажей и так далее для личного состава и для техники. Мы дали объявление на нашем сайте, на фейсбуке «Гражданский манифест». И вот действительно неравнодушные одесситы откликнулись, приехали даже в большем количестве, чем нам это надо было. <связи> угу. Даже та, а а э, э, сколько вы планировали еще? Ну, нам на самом деле по задаче надо было, наверное, не более 20-30 человек, но так получилось, что было около 40. Вот. И с четверга, хотя акция была в субботу, мы многим отказывали, и людям, которые были с, готовы с техникой помогать, и люди, которые просто самостоятельно готовы были с лопатой приехать помочь. Мы их переносили на э, следующую акцию, которая будет в эту субботу, но об этом позже, наверное. Глеб, как ты ответил на эту акцию, как ты побачил, как э, вы решил, что тебе это нужно? Э, ну я как-то увидел в интернете э, объявление, потом ну, как-то отложилось у меня в, в сознании, что надо наверное пойти, но как обычно нужно закрепить, и э, я увидел еще раз объявление уже на печатном виде на канале 35, потому что там частенько бываю, а, вот и собственно решил поехать провести субботний день, вот, с на, на свежем воздухе. Вот заодно прихватил с собой камеру, и мы сделали маленький сюжет про то, как это происходит, чтобы мотивировать людей, а, помогать всячески, не обязательно только рыть окопы, всячески украинской армии, потому что а, если не мы, то кто? Скажи, э, ты снимав для громадского, ты там как волонтер, я так сразу Ну да, но ну, это громадская, громадская ТВ Одесса, а, да, я там как просто как нештатный, грубо говоря, корреспондент, даже не корреспондент, как внештатный оператор, наверное, я просто помогаю им освещать события, которые мне самому интересны, вот и ну, таким вот образом. Багато было таких неоднозначных думок после того, как. Ви в інтернет виложили цей сюжет, який ми дивилися, і багато людей казали, що це все було безглуздо. Навіщо, без техніки? Прокоментуйте, будь ласка, що ви гадаєте після того, як була така реакція бурхлива. Ну, Якщо непосередньо реакція на відео, то там это, в общем, весело, як звичайно Всі коментарі в інтернеті, це дуже читати, їх, люди починають одразу критикувати. Говорит, что в любом случае нас все предали, и что как это так в 21 веке копать руками, и, как, и что это вообще пиар кого-то. Я специально не указывал на самом деле даже вот, организаторов акции в сюжете, чтобы вот не было вот, вот И все равно сказали, что это пиар. Я спрошу, кто, кто пиарится? Одесситы пиарятся, то есть одесситы сами себя пиарят, ну, наверное, да. Вот, наверное, кстати, вот одесситы, наверное, отпиарились, а, что они действительно вот э, отрекламировали, что они действительно такие активные. А, вот, и что, то есть главное показать просто, главное мотивировать людей, вот. А то, что, ну, комментарии это хорошо, на самом деле это как-то дискуссию какую-то вызывает, и это как-то, наоборот, популяризирует. Если бы не было комментариев, наверное, было бы хуже. Алексей, прокомментуйте. Полностью согласен. Лишь добавлю, что, наверное, следует сейчас помнить, что наша армия, она вот в данный момент сейчас по-настоящему наша, народная, потому что ее усиленно разваливали долгое время, а сейчас, по большому счету, кроме нас и некому помогать ей. Поэтому, наверное, следует задуматься о том, что действительно, если армия просит о подобной помощи, то как минимум это надо делать с этой точки зрения. Я уже молчу про патриотическое настроение. Если оно есть, то, конечно, оно должно каким-то образом выражаться. И в такой помощи в том числе. Ви бачили реакції людей? Що хто може прокоментувати після цієї акції? Що це дало, окрім того, щоб прокопали ну, якусь кількість окопів? Ну, в конце концов, буквально там за какие-то там 5 часов, 6 часов работы, во-первых, очень уже такие теплые отношения были с самими военными. Во-вторых, во все-таки дух единения, он присутствовал с самого начала, с самого начала сбора и во время всего этого процесса. Вот. И, наверное, это, будем так говорить, главный фактор, которого мы хотели, главный результат, которого мы хотели добиться, потому что именно общий как бы, симбиоз да, вот, э, энергетических людей, он здесь очень важен, патриотический в том числе, конечно. Я знаю, що зараз вже спекулюють цією темою, але все ж таки, ваша думка, от всі кажуть, всі нас лякають тим, що Путін не буде зупинятися, і зараз в його планах Маріуполь, потім Херсон, Миколаїв, Одеса. Що ви гадаєте з цього приводу? Наскільки загроза є, і як ми її зможемо подолати, якщо що, нашим суспільству? Навірно, все-таки це питання експертів і воєнних. Разуми, и так далее. Мы не вашу Есть хорошая думать. пословица, да. Хочешь мира, готовься к войне. И, наверное, если подобная угроза существует, хотя бы гипотетически, то надо помнить о том, что. Ну, нам идти дальше некуда да у нас под ногами наша земля наш город и ну, куда отступать то есть мы здесь мы здесь все равно останемся поэтому э, если действительно есть какие-то факторы которые угрожают нашему городу то наверное надо работать над тем чтобы создавать сдерживающие факторы ну, вот такое мнение <связь> <связь> Р, ну да я я в общем-то согласен по поводу э, Та, та же самая пословица там, не э, хочешь э, не хочешь кормить чужую армию корми свою э, и действительно будь готов э, как бы поэтому э, на любую гипотетическую угрозу нам действительно нужно иметь ответ а, тем более сейчас угроза реальная и э, в общем то э, те кто воюет сейчас на востоке э, скажем так, не с нашей стороны, они, в общем-то, прямо часто заявляют, что их конечная цель – создание Новороссии, которая закончится Одессой. Вот. Поэтому э, здесь ну, есть действительно какая-то угроза, и э, помочь армии э, необходимо. Дякую. Uh, Розкажіть, будь ласка, Олексій, про вашу організацію. Хто uh, до неї зараз входить? Які ініціативи uh, ще у вас на порядку денному? І и... хто uh, може присоединиться взагалі до вас? Присоединиться к организации могут на самом деле все желающие, волонтеры, активисты. Создана эта организация была в самый разгар, скажем так, крымского кризиса, крымского сценария, когда началась аннексия Крыма, когда там уже появились зеленые человечки, и была вот такая у нас инициатива организовать рок-концерт на границе между Херсонской областью и Крымом, там, где Сиваш, Перешеек. Вот. Ну, конечно же, это ничем не закончилось, потому что, во-первых, и времени было очень мало, во-вторых, нас всячески мягко говоря, отговаривали от этих действий. Но так случилось, что люди уже собрались, организаторы самые разные. Вот я, например, архитектор, есть адвокат, есть топ менеджер, есть бизнесмен. Ну, единственное, что могу сказать, она максимально аполитичная. То есть у нас нет политиков, у нас нет привязки к каким-либо партиям. Единственное, что мы проукраинская организация, это однозначно. Вот. И сегодня, в принципе, все желающие познакомиться с нами и вступить в нашу организацию могут приезжать действительно на канатную 35 там, где не только наша организация присутствует, и таким образом стать участником этого процесса. Так, я знаю, что хлеб не належит до вашей организации, але но... Но мы все-таки находимся вместе и даже эта акция, вот мы не сговариваясь, по сути оказались на одном и том же месте. И собственно говоря, Центр Патриотических сил Одессы, он и создавался, и создается для того, чтобы какие-то акции были совместные при общем участии, что даст наверняка больший эффект, лучший эффект. Как вы координуете свои усилия, свои инициативы? Как это происходит? Существуют координационные советы, которые проводятся ну, на сегодняшний день фактически ежедневно, скажем так, потому что все в стадии развития и становления. Вот. В дальнейшем это будет действительно координационный совет, где там, лидеры или там, участники общественных организаций будут собираться координировать всевозможні акції і совмісно виступати. Я знаю, що вам вдалося нещодавно домогтися цих приміщень. Розкажіть, як це відбувалося і що вам потрібно? Я бачила десь якусь інформацію, що там потрібні руки, потрібні сили, потрібні люди, які, ну, щоб якось довести до ладу ці цієї. Ну, Звісно, на сьогоднішній день здання знаходиться в принципі в нормальному стані, однак відсутствує система отоплення, а скоро у нас отопільні. сезон, да, и необходимо будет каким-то образом эти вопросы решать. А, ведутся ремонтные работы, но опять-таки на таком волонтерском уровне. То есть кто что смог принести, установить, что-то покрасить, что-то подлатать, провести электрику и так далее. Да. Вот. Поэтому ну, вот справляемся своими силами. Конечно, будем рады, если будет какая-то помощь. Дякую. Как развивается сейчас громадская инициатива взагалі? Я знаю, что ты входишь до каких-то комиссий, повязанных с пляжами. Расскажи, будь ласка, какие инициативы сейчас есть, куда могут приведнатися люди, не бойдуже, что ну, ти? Э, ну, сейчас как бы действительно очень много гражданских инициатив после э, всех этих событий, которые у нас происходили. Наверное, сейчас пик. Я надеюсь, он, я надеюсь, не пик, а как бы вот следующая ступень развития гражданского общества в Украине. Э, то есть, ну, я да, вот я вхожу в самооборону и в пляжную комиссию, но на самом деле по, по интересам интересам, люди могут найти себе любое занятие в гражданском обществе, да. То есть, ну, для этого нужно просто использовать интернет и вступать в какие-то группы, искать какую-то информацию. Так сложно сказать, вот, что, вот, если человек что-то хочет, если... Ну, да. Проявлять и, инициативу. Проявляя, да, проявлять инициативу. Если человек действительно хочет, он всегда найдет себе любое занятие. Там кто-то занимается, я вчера общался с девочкой, которая занимается, э, вот, госпиталем, например, и помощь э, раненым солдатам. Они там закупают какие-то э, специальные специальные аппараты для заживления ран, кто-то занимается закупкой для батальонов, кто-то э, добровольческих, кто-то для армии, кто-то ввозит. Кто -то, там, это такой огромный муравейник этого гражданского движения. Если кто-то хочет, хочет найти себе место в нем, он спокойно себе может найти и быть полезным для общества, для Украины, особенно в такой э, неприятный трагический момент истории. Ну, как бы, да, Я, до речи, знаю, что вы избрали... Э маленькие аптечки специальные, так? Чи да, сумки да. для аптечек? Да, ну это так... была моя маленькая инициатива, то есть мы занимаемся, то есть как у нас такой подшефный, грубо говоря, есть <свес> батальон «Шторм» добровольческий, не то, подшефный, но просто мы помогаем ему. Вот. И я просто среди своих друзей собрал деньги, вот купили мы подсумки для, для батальона «Шторм», и туда вложили лекарства, жгуты и так далее, и тому подобное. Вот. И вот сейчас они поехали в ротацию, в зону АТО, и вот у них сейчас есть аптечки. То есть, ну, просто дело в том, что по закону, люди, которые военные, у нас не очень сильно обеспечены, даже по закону. То есть они, как бы, то, что им положено по закону, они обеспечены, это очень мало, то есть критически мало. То есть у них там ни бронебойных шлемов, ни, ни, ни бронежилетов, ни наколенников не предусмотрено ничего. Хотя сейчас ну, современный бой предусматривает то, что человек должен быть максимально защищен. Он же не пушечное мясо, здесь действительно каждый солдат, каждый офицер, он очень ценен и должен быть максимально защищен э, и лекарствами, и едой, и теплой одеждой. Кстати, вот сейчас основная проблема состоит в том, что вот если ну, говорить о потребностях вообще вот, армии, например, со э, который на сегодняшний день, это теплая одежда. Вот э, все Термо, термобелье, всякие фуфайки. Вот это все, если у кого-то а, есть... Спальники э, в большом количестве. Спальники, да, палатки, карематы, все, что касается теплого вот, времяпровождения. Зимнего в, времени, в, да. да. зимнего времени. Вот, если у кого-то, может быть, осталось, допустим, а, а, на чердаке где-нибудь или в какой-то, не знаю, кладовке, вот тоже приносите на на 35, потому что вся теплая одежда, которая может быть использована а, в армии, сейчас очень нужна. Просто приходит людина на канат на 35, и там uh, всі, все подкажут, так? Да, Если хотите, можете дать какие-то телефоны, более конкретно. Очень много. Дело в том, что, да, координат и телефонов, лучше посмотреть это на страничке в Фейсбуке, и там увидеть всех координаторов, и взять все телефоны. А есть сейчас такая страничка с канатную 35, как объединено, или все да, по организации? Там вообще все по организации, но дело в том, что там есть круглосуточное дежурство, насколько я знаю, и там можно вот чуть ли не в любое время дня и ночи прийти и оставить помощь. Uh -huh. То есть, и проблема, то есть, действительно, как бы 24 на 7. Да. <laughs> Дякую. Скажите, какие задачи зараз вы ставите перед собой, вы, как организация, э, ты, как активист, и какие наиболее акции планируются? Задачи у всех на сегодняшний день похожи. Их условно можно разделить на четыре таких составляющих. Это, безусловно, помощь АТО, помощь военным, которые находятся в зоне АТО, помощь добровольческим батальонам. Действительно, на сегодняшний день есть потребность в такой помощи, в частности, в зимней экипировке, в спальных мешках, карематах и так далее. Это помощь раненым, то есть те, которые уже оказываются в госпиталях, безусловно, масса потребностей есть, в том числе медикаментов, оборудования и так далее, и так далее. Гражданская безопасность – одно из направлений, это непосредственно самооборона Одессы и подобные организации, естественно, этим занимаются. У нас одна из профильных таких, из профильных направлений – это помощь переселенцам. За вот фактически этот год через нас прошло там более 350 переселенцев, и на сегодняшний день свыше 80 осталось здесь э, на постоянной основе. Вот. И, разумеется, этот поток он э, не кончается на сегодняшний день, э, и здесь, наверное надо сказать о том, что действительно было бы неплохо, если бы город или область каким-то образом э, поучаствовала и помогала в, в нахождении того жилья, которое пригодно для зимнего существования, да, для зимнего э, для, для жизни беженцев зимой непосредственно. Вот. Ну вот основные четыре вот таких направления. А, какие акции у вас планируются наибольшим часом? Я знаю, что на... Ну вот буквально, час. буквально в эту субботу мы планируем э, похожую акцию э, только сразу на двух блокпостах. Это будет населенный пункт Мирный и населенный пункт Маяки. Э, сбор у нас будет на Маякской трассе. Э, два столба, развилка два столба. Вот, там есть пятачок такой накопительный, и мы там всех будем ждать ориентировочно в 10 часов утра. Еще буду отбываться? Будет происходить обустройство блокпостов наших морпехов. Вот, эта акция согласована с южным командованием с военными, которые несут там службу непосредственно. Вот. Ну а все технические детали, естественно, будут уже обозначены на месте. Дякую. Want, uh, ты... Да, но я уже давно живу по принципу «делай, что должен и будь, что будет». Вот, поэтому все, что я считаю нужным и то, что я должен сделать, я делаю. И, в общем-то, я не ставлю каких-то перед собой далеко идущих целей, потому что на самом деле цель одна – это построение гражданского общества в Украине, это мир, это экономическое благосостояние и все, что как бы в моих силах одного человека делать, я считаю, что я делаю, вот. И теми способами, которыми я считаю необходимым, поэтому вот так вот. А ну, я так в целом согласен по, по, по всем пунктам. Дякую вам, що прийшли до нас сьогодні, і я бажаю вам удачі у вашій нелегкій, але важливій справі. Дякую. Дякуємо А ми продовжуємо нашу програму.